Странные они, эти россияне. Умом действительно не понять. Чего они хотят-то? Вроде хотят и требуют, чтобы мы были с ним одним народом. Так и добиваются. Вы, говорит, будьте с нами одним народом, нам очень хочется, нам одним скучно, хотим, чтобы вы тоже были нами. Ну, такое у них требование. Будьте, говорит, одним народом. И на свой главный праздник, у них там главный праздник в России Рождество. Они празднуют почему-то на 2 недели позже, чем обычные люди. Ну вот. И на главный праздник они что дарят? Правильно, смерть. Они дарят Украине смерть. Они присылают бомбардировщики и на свой главный праздник посылают сюда ракеты, беспилотники, убивают мирных украинцев. То есть у них такие традиции, вот этот один народ, которым мы должны быть с россиянами, должны друг другу смерть дарить. Ну, хотя мы сейчас расскажем, конечно, я вам расскажу про сегодняшнюю ночную атаку на Украину, ночную, утреннюю. Но начну, наверное, с другого, с того, что с национальной идеей Российской Федерации. Мне кажется, она наконец-то появилась, национальная идея по-настоящему. Вот та самая, которую они долго не могли придумать. Вчера, помните, на стриме мы обсуждали, какая могла быть национальная идея Украины, чем бы Украина могла прославить себя на весь мир, в чем украинцы самые. Вот типа самые – это украинцы, и никого нет круче. Вот, но мы-то с вами там какие-то варианты выдвинули, а вот Россия прямо уже не стесняясь, прямо говорит, что она за страна, чего она хочет. И говорит она, как это ни странно, через новости, вы не поверите, спорта. Поэтому начнем мы сегодня с новостей спорта, даже точнее скажу, с новостей футбола, с российской премьер-лиги. Несколько оттуда пришло новостей. Значит, первая такая, есть там такой футбольный клуб Оренбург. Из города, я не знаю, наверное, Оренбург. Значит, за этот клуб из Оренбурга будет теперь выступать футболист из Чили, которого зовут Хорди Томпсон. Хорди Томпсон, 19-летний полузащитник из Чили, из клуба чилийского Кола-Кола, решил перейти в Оренбург. Его берут в аренду до конца сезона с правом выкупа. Но есть нюанс. В начале ноября прошлого года, то есть 2 месяца назад, этого самого Томпсона в этом самом Чили арестовали по обвинению в избиении и попытке убийства девушки. Значит, тогда же этот самый клуб Кола-Кола отстранил футболиста от игры. И через неделю игрока освободили под залог 100 миллионов песо. Это около 100 тысяч евро. Значит, по этому поводу спортивный директор Оренбурга Дмитрий какой-то там Андреев заявил, что его не смущает совершенно никак ситуация с обвинениями в адрес футболистов в попытке убийства, и клуб просто использовал эту ситуацию в свою пользу. Цитирую этого самого Андреева. Напомню, это спортивный директор российского футбольного клуба. Темная сторона Томпсона? А у кого ее нет? О проблемах с девушкой слышали. Проблемы, он пытался ее убить. Но проблемы с девушкой. Вы так говорите, будто он 20 девушек положил. Видите, то есть одной недостаточно. Если бы он 20 убил, мы бы его не подписывали. А если одну, то почему? Можно же, конечно. Мы не переживаем за репутацию Оренбурга. Ну, действительно, уж репутация Оренбурга переживать не стоит. Но с кем не бывает. С кем не бывает, говорит, цитирую я, директора Оренбурга. Мы к нему не присматривались. Да, понимали, если бы не было проблем с этой девушкой, проблемы с девушкой, что он ее убить пытался, то не смогли бы мы позволить себе такого игрока. Когда получилась такая ситуация, мы подсуетились. То есть человек, футболист в Чили, пытается убить там девушку, ранит ее, я так понимаю, его арестовывают, а Оренбург говорит, так мы его сейчас можем купить, потому что он почти бесплатный. А он убийца? Ну, какая разница? Какая разница? И что вы думаете? Ладно бы так, но за 1 неделю 2 события. Событие второе. Есть там спортивный клуб «Спартак», футбольный тоже в России. Значит, в этом «Спартаке» играет некто Промес. Он играл и раньше там в этом «Спартаке», потом его продали куда-то там, в какую-то заграницу, не помню, за какие-то большие деньги. Все шло хорошо, но после этого этот самый Промес тоже случайно совершенно кого-то почти убил. Ну, точнее как, зарезал, но не насмерть. Такая случилась история с этим Промесом. В Голландии у себя он кого-то зарезал, но не насмерть, он голландец, этот Промес. И «Спартак» его срочно купил себе обратно, потому что там его должны были посадить в тюрьму в Голландии. А тут он вроде как уже и в России, и уже его хрен посадишь. В Голландии его осудили к реальному сроку, по-моему, 1,5 года тюрьмы за попытку убийства.
Но Россия его не выдает, потому что Россия с Голландией нет договора о выдаче. Но она и летчиков нам не выдает, которые убивают, и Путина нам не выдает, который детей ворует. Так что нам не привыкать, мы все это понимали про Россию. Ну вот, значит, этот Промес, футболист. Он играет себе за «Спартак» теперь. Из России, естественно, не выездной. В прошлом году «Спартак» поехал тренироваться в Эмираты, а Промес не поехал, чтобы случайно не выдали. Сидел в Москве. А в этом году прокололся. Оказалось, что он вместе со «Спартаком» в этих самых Эмиратах сейчас, значит, праздновал день рождения или что-то там, или Новый год, и выложил фоточки в Инстаграм. Ну, футболисты, они вообще бывают, да, такие. Вот, бывают такие футболисты. И, значит, дальше. Теперь уже получается, что его должны выдать. Его должны выдать. Эмираты должны, что, по идее, арестовать и выдать в Нидерланды, где его ждет реально тюремный срок, потому что он там приговорен в тюрьме. И вот российская спортивная пресса, знаете, что они об этом пишут? Да, говорит, подставил клуб. Промес подставил клуб. Ведь «Спартаку» предстоит нелегкая борьба в Кубке России, а он зачем-то фотографировался на своем дне рождения в Эмиратах. То есть, этот Промес подставил клуб не тем, что пытался убить человека и зарезал его, а тем, что сфотографировался на дне рождения и спалился. Его теперь, может быть, выдадут. Не Россия выдаст, Россия убийц не выдает. Выдадут Эмираты. Эмираты же поприличнее страна, чем Россия будет. Вот такой вот парадокс. Такой вот парадокс, казалось бы, да? Россия прячет у себя тех, кто осужден у себя на родине за, например, попытки убийств. Кстати, тех, кто убийца, они и так прячут, это понятно. Потому что Луговой, депутат у них Государственной Думы, человек, который убил конкретно этого Литвиненко, у них прячут Стрелкова, который в Гааге приговорен за убийство сотен людей при сбитии самолета гражданского. Ну и других, как вы знаете, военных преступников они прячут в огромном количестве. Но тут интересно, они прячут, ладно, это, как говорится, они прячут своих, прятали своих. А теперь они по миру стали собирать чужих убийц, от которых просто можно извлечь какую-то пользу. Вот вам у России и позиционирование международное, вот и национальная идея. Страна убийц. Ну, действительно, страна убийц, которая будет давать приют всем убийцам мира. Вы кого-то убили, бегите в Россию, вас не выдадут. Зарезали, конечно, в Россию срочно. Вас точно не выдадут, вы там пригодитесь. Вы там нужны. Убийцы там нужны. Это еще Пригожин говорил, ныне покойный. Убийцы нам пригодятся. Вы покажете, говорит, свои лучшие криминальные навыки на фронте. Вот этого Промеса, кстати, и этого чилийца из Оренбурга надо ж на фронт сразу. Чего они в футбол там мячи гоняют попусту? Ножом они орудовать умеют, как мы знаем. Удивляемся ли мы тому, что Россия решила выбрать такую национальную идею, как быть страной убийц? Нет, конечно. Ну, слушайте, если во главе страны стоит человек, который скрывается от правосудия, который в розыске за то, что воровал детей, если детский омбудсмен воровала детей и ищет по всему миру, а Россия не выдает, то, конечно, страна, которая прячет убийц, это вполне логично, что Россия становится именно такой. И вот они хотят, чтобы мы были с ними одним народом. Они хотят, чтобы мы были с ними одним народом. Для этого они не пожалели 59 видов авиационных, воздушных снарядов. Значит, 8 это за последнюю ночь. 8 шахедов из Приморска-Ахтарска, 7 ракет С-300 из Белгородской области, 4 ракеты «Кинжал», которые они запустили с 4 МиГ-31 из Рязани и Тамбова, 24 крылатые ракеты Х-101 с 11 стратегических бомбардировщиков Ту-95. Запускали они их из Энгельса, где они стоять боятся, потому что мы их там бабахаем. Но вот туда прилетают отбомбиться. 8 крылатых ракет Х-22 с бомбардировщика Ту-22М3. Да, с бомбардировщиков из Белгородской области. 6 баллистических ракет Искандер-М из Джанкоя. Значит, 2 управляемых ракеты Х-31П. Да, вот такие вот россияне, вот такие скромные новогодние подарки от россиян получили сегодня ночью украинцы. И получили, к сожалению, во многих областях Украины одновременно, в Днепровской, Запорожской, Хмельницкой, Харьковской. Какие результаты? Ну, к сожалению, сбить удалось только, по-моему, все 8 беспилотников и 18 ракет.
Это получается вместе 26, то есть, грубо говоря, половина из того, что прилетело, сбито. Большая часть не сбита, это ракеты. Почему не сбита? Потому что это кинжалы были, это С-300 были, это Искандеры были. Мы их не особо умеем сбивать, если это не по Киеву. Там, где нет Патриота, там мы их не умеем сбивать. Ну, как есть, как есть. Значит, взрывы были в Кривом Роге, в Запорожье, Днепре, Хмельницком и в Харьковской области. Глава Харьковской области сообщил, что российские военные нанесли не меньше 4 ударов. 53-летняя женщина получила ранение. В Чугуевском районе зафиксировано попадание в частный жилой дом. Пострадали 2 мужчин 60 и 90 лет. И под завалами еще сейчас одна женщина. В Запорожье утром 5 взрывов. Известно о попадании в жилые районы. Как минимум 2 человека пострадали. В Кривом Роге разрушен торговый центр. Ну, вот такие вот результаты. Вот такие вот результаты. Кстати, из плохих новостей выросло число погибших в Киеве и Харькове от обстрела, который был еще 2 января. От новогодия это был подарок на Рождество от россиян единому народу. А был новогодний подарок 2 января. И вот за последние сутки еще 2 человека скончалось. 1 в Харькове, 1 в Киеве. Это по результатам обстрелов 2 января. Так что подарки, видите, подарок он такой, бывает растянутый, да? Когда растягиваешь от него удовольствие. Вроде получили 2 числа подарок, а последствия вот до сих пор у нас есть. На фронте, тем не менее, вчера россияне решили как? Они подарили нам свой этот обстрел, как одному народу. Но на фронте, видимо, сильно в атаку не шли. Видимо, были действительно пьяные, как поговаривают. Потому что за весь вчерашний день 440 уничтожено россиян только. 9 танков, 14 БМП, 13 артиллерийских орудий. 440 – это очень маленькая цифра, учитывая, что за последние уже несколько месяцев меньше, чем 800 я и не вспомню. А здесь 440 россиян всего лишь. То есть, видимо, 7 января они просидели там пьяные в окопах и никуда особо-то к нам не лезли. А вы, кстати, смотрите Штельман за сегодня, раз уж мы про даты заговорили. Сегодня у нас как раз уже 8 января. Вы смотрите Штельман за сегодня 8 января. И, как видите, я ночью плохо спал, потому что следил за нашими ракетами. Не уследил. В общем, следил, не дождался прилетов этих ракет, потому что все, как всегда, под утро. Поэтому, чтобы как-то, я считаю, поощрить сегодня Штельмана за такое, надо подписаться на канал Штельман тем, кто еще не подписан. Тем, кто подписан, поставить лайк. У меня по-прежнему, чего уж там со вчерашнего дня ничего тут сильно не изменилось. По-прежнему 326 тысяч подписчиков. Неделя только начинается. Надеюсь, к концу недели все-таки поближе к 3-й золотой кнопке подобраться. Вчера пытались нас смутить, нас с вами. Но я не смутился нисколько. У меня есть свидетели, примерно 150 тысяч свидетелей, которые посмотрели вчерашний, стрим, комендантский час. Вы, наверное, помните, что я совершенно не стал поднимать вопрос по поводу того, что несчастный премьер-министр Венгрии Орбан вдруг станет председателем Евросовета. Помните? Слышали, наверное, о такой теме. Дело в том, что Шарль Мишель, нынешний председатель Евросовета, решил уйти в отставку, скорее всего. Не сейчас, а потом. Уходит он в отставку, потому что будет принимать участие в выборах от своей партии, чтобы попасть в Европарламент. Так он решил, имеет, как говорится, право. Из-за этого он досрочно покидает пост главы Евросовета. И из-за этого, как вчера сообщили СМИ, Орбан может стать председателем этого самого Евросовета чисто по правилам ротации, как у них там кто кого, и куда, и в какое место ставит. Но я не стал вчера поднимать панику. Вы знаете, одно из моих правил в такого рода новостях: новости должны отлежаться. Плохие новости должны отлежаться. Я подумал, сейчас полежит новость до понедельника. А к понедельнику, глядишь, разберемся, как сделать так, чтобы Орбан не стал вот этим самым главой Евросовета. Наверняка же Европа, бюрократия. Не зря мы вчера с вами разговаривали о том, как привести коррупцию в Украине в стандарты Евросоюза, евросоюзовской коррупции. И действительно, Шарль Мишель уже, это не про коррупцию, но тем не менее объяснил, что все нормально, все будет, говорит. Не вижу, говорит, проблемы в том, чтобы летом покинуть пост председателя Евросовета, потому что есть время, чтобы выбрать, говорит, преемника. Значит, что он сказал? Я хочу четко заявить, что в любом случае в июне должно было быть принято решение о моем преемнике. А решение парламента будет принято в июле. Поэтому совет будет легко
Совету будет легко принять решение, предвидя, что в должность вступит мой преемник. Есть, говорит, много инструментов, чтобы избежать Виктора Орбана, если есть политическая воля. То есть, меня тут, знаете, что поразило в этой речи Шарля Мишеля? Не сам факт того, что, конечно же, в Европе нашлись пути, как сделать так, чтобы Виктор Орбан не стал председателем Евросовета. Это я понимал, верил, ждал до сегодняшнего дня, чтобы раньше времени вас не расстраивать. Но это ж каким надо быть конченым? Я сейчас не про Шарля Мишеля. Чтобы про тебя говорили вслух, председатель Евросовета говорил вслух, что мы обязательно найдем решение, чтобы тебя, братан, не делать председателем Евросовета, чтобы это избежать. И это говорят про живого премьер-министра целой Венгрии. Говорят, мы должны как-то избежать, чтобы премьер-министр Венгрии возглавил Евросовет. Поверьте, говорит Шарль Мишель, все нормально, разберемся, не станет. Вслух. И это в Европе, где вся вот эта политкорректность, где нельзя никого обижать, где нужно сначала еще раз доказать, прежде чем обвинять. А вот про Орбана уже можно все. Про Орбана уже можно вслух. Плюй в глаза Божья роса. Правильно? Вот это про россиян обычно мы говорим, плюй в глаза Божья роса. Их обвиняют в том, что они убийцы, что за ними гоняется все прокуратуры мира за то, что они воруют детей. А им плюй в глаза Божья роса. Они будут сидеть и хлопать глазками, выпучивать их еще как по-песковски, да? Вот. А теперь, значит, Орбан. Ему тоже уже плюют, понимаешь, и в спину, и в лицо. Ну, надо проводить политику Путина. Иначе можно партбилет на стол и за это по головке в Москве не погладят. А кого в Москве гладят по головке, это гладят сейчас этих солдатских жен, мобилизантов русских. Значит, есть там у них такое движение не Путин, а Путин домой. Не Путин домой пока что, путь домой. Кстати, отличная идея. Вместо путь домой надо Путин домой. Ну, движение этих вдов, не вдовы там, кстати, там пока жены мобилизованных, называется путь домой. Типа как срочно отправить мобилизантов домой. А нужно переименовать в Путин домой, потому что они не понимают, что только это единственный способ, что они-то дурочки, ну они дуры реальные, конечно, дуры конченые. Почему дуры? Как почему? Потому что, извините, когда женщины требуют, чтобы их мужей убрали с фронта, а послали туда других. Они не говорят «остановите войну», они говорят просто «наши устали воевать, давайте кто-нибудь другой повоюет». Поэтому я говорю, что дуры конченые. Вот это движение «Путь домой» надо переименовать в «Путин домой». Почему? Вы, уважаемые, точнее неуважаемые жены русских мобилизованных, обращайтесь к Путину с просьбами, а вам надо Путина домой отправить, и тогда ваши мужья тоже вернутся домой. Но это ж надо сообразить, чтобы котелок варил. Понимаете? В общем, почему я говорю, что по головке гладят? Потому что на головке себе они надели или надели на головке. Нет, про того, кто надел на головку, мы поговорим чуть позже, там будет и про него. Его, кстати, тоже в армию. Слушайте, вот у них там, что на головку не наденешь, сразу в армию забирают. Этот рэпер, который надел на головку, его забрали в армию сегодня. Но это отдельная история, это позже. А пока про этих жен из Путин домой. Они надели на головку белые платки. Ну, не на головку рэпера, себе на головку надели белые платки. И пришли на Красную площадь, прямо, к Кремлю. И пришли к могиле неизвестного солдата. Ну, не этого, не из ЧВК «Вагнер» неизвестного, а какого-то вообще неизвестного в целом солдата. Пришли эти женщины в белых платках и стали там плакать у Кремлевской стены. Да. До этого они, кстати, обзывали Путина мурлом, требовали от Путина, чтобы он сам брал винтовку, сам шел воевать, если ему так нравится. Это тоже в их истории уже было. Но, кстати, войну прекратить не требовали. Говорили, нет, ты иди воюй, Путин. То есть их больше социальная несправедливость. А то, что они убийцы, их мужья убийцы. Точнее, не они, а их мужья убийцы. Им пока это вообще не важно, пока это вообще все равно. Вот, пока жены, мобилизованных в белых платочках маршируют по могиле неизвестного солдата и выносят свои какие-то там смешные требования с движения «Путь домой». А в это время где-то за границей, как говорится, а в это время где-то за границей Кремля тот же самый Путин, которого Путин домой, к которому они обращаются с просьбами, встречается с женами мертвых солдат. Понимаете, как интересно? То есть, пока, когда солдат умирает... Точно, я вспомнил. Вот эти живые жены живых мобилизованных, они что говорят-то? Мы, говорит, поняли,
что сейчас, значит, наши эти самые, ну как их там, мужья или кто, они там до самой смерти будут теперь воевать, это очевидно. Вот когда их только всех убьют, тогда будет новая мобилизация, и тогда новые придут и тоже будут до смерти воевать. Это до них наконец-то дошло, что ждут, пока убьют всех, потому что там уже многих, конечно, убили. Вот. А Путин встречается с женами тех, кого уже убили. Понимаете, как вот там социальное равенство и неравенство происходит? Вот сначала все жены мобилизованных, они все одинаковые. Их всех мобилизовали, 300 тысяч, и 300 тысяч жен, все в одинаковом статусе. Жена мобилизована. За первый год 150 тысяч мобилизованных убивают. И тогда появляется 150 тысяч вдов мобилизованных и 150 тысяч жен мобилизованных. Те, которые вдовы мобилизованных, сразу резко становятся социально близки к власти. Если ты вдова мобилизованного, тебя заберут в Кремль, напоят пряниками. Напоят пряниками – это глупо очень. Но я не знаю, что с ними делать. Тебе стол накроет лично Путин, подвинется к тебе поближе и будет с тобой разговаривать. И проведет с тобой, отпразднует Рождество. Это все сейчас было. А вот пока, если твой муж все еще жив, ты пока чуждый нам классовый элемент. Ты на морозе, в белом платочке, стой возле вот этого вот, возле Кремля снаружи. Ты стой, жди. Ты, женщина, жди. Как только твоего мужа убьют, мы тебя позовем с нами пить чай. Присоединяйтесь. Присоединяйтесь, женщина, присоединяйтесь, ваш муж уже мертвый. Поняли правило, какое действует в России? Призвали, муж живой, ну тест такой, да, бинарная система. Муж живой, иди полить вечный огонь. Муж мертвый, иди с нами пить бублики с Путиным. О, убили мужа, ты тоже подтягивайся для бубликов. Там, кстати, пустые стулья стояли специально для этих целей, мне кажется. Вот так сегодня устроено в России движение Путин домой, вокруг мобилизованных солдат. Я, кстати, послушал тут интересную историю одного мобилизованного, ну, точнее, как историю. Один мобилизант, русский, не знаю даже имени, какое он подразделение, просто он выложил видос, что ему очень обидно. Обидно? Да, обидно. Ему обидно, что пока они, значит, героически сражаются, как он говорит, за ленточкой, я не знаю, хрен узнать, что у них за ленточка такая. Ну, за ленточкой. Они сражаются за ленточкой, ленточки в ряд и косточки в ряд. Трамвай переехал отряд «Октября», правильно? В общем, где-то за ленточкой, они где-то сражаются, а в это время в Москве жируют. Россия празднует Новый год и запускает фейерверки. И этот мобилизант возмущался этим. Говорит, понимаете, пока вы запускаете не миллиметр, а фейерверк, пока вы запускаете один фейерверк, у нас, говорит, за ленточкой гибнет 100 солдат. У нас каждую минуту гибнет 100 мобилизантов. Это он сказал, не я и не Генштаб Украины. Он говорит, что у нас каждую минуту гибнет 100 человек. Я понимаю, что это гипербола, парабола и преувеличение. Но из его слов проистекает, что гибнет их прям до хера. Да. Вот. И он возмущен тем, что там, значит, в это время фейерверки и салюты. Вот я был возмущен в нашу новогоднюю ночь, что фейерверки и салюты в других странах. Не у нас, понятно, их не было. Что на CNN сплошные фейерверки и салюты, этим я был возмущен. Какого черта на CNN фейерверки и салюты, а не то, как нас обстреливают, или как обстреливают Израиль, покажите в это время. Но нет, фейерверки и салюты. Но я говорил про чужую страну, а он-то говорит про свою. Их страна мобилизовала, отправила воевать, а сама празднует. Ха-ха! Глядел я в глаза этому солдату, понимаешь, на видео. И я видел всю его боль. И я ощущал, как радостью наполняется мое сердце от того, что ему больно, этому русскому недобитому мобилизованному. Но еще это я в душе ощущал, сами понимаете, эмоции. А вот головой я подумал, а уж не новый ли Пригожин растет? Понятно, что не один этот солдат конкретный, а все они вместе. Не являются ли они новыми Пригожинами? Не встанут ли они после следующего фейерверка? И не пойдут ли уже только не в белых платочках, а в зеленых касках на этот Кремль? И придут за этот стол и спросят, которые тут мобилизованы, какие тут временные, слазь. Хочется верить, друзья мои, что настанет этот час, правда? Ну и да, продвигаясь дальше к этому самому рэперу в одном носке. Надел носок рэпер Вацу. И ему 7 января вручили повестку в военкомат. То есть это в Рождество рэперу Вацу. Рэпер Вацу – это который один Илья пугает девок, лежа в одном носке. Он пришел в одном носке на
Я хотел сказать на голую вечеринку Ивлеевой, а не в одном носке на члене, нет. Но он на члене, в одном носке на члене. Больше других носков на членах у него не было. Он пришел на эту голую вечеринку. Его сначала был осужден на 15 суток за мелкое хулиганство, потом еще на 10 суток за мелкое хулиганство, а теперь ему вручена повестка в армию. Хорош же он будет в окопах в одном носке, я считаю. А что, ну пусть так уже и воюет, раз судьба так застала в таком нелегком виде. Пусть приезжает. Встретим. Вот, а организатор этой вечеринки, у него проблемы, и он решил их решить. Вы не поверите. Вот тут вся апофеоз России. Вот я сегодня обозвал Россию страной убийц, да, то есть, что Российская Федерация – это страна убийц, которая культивирует этих убийц, которая собирает их вместе как-то. Ну, видите, вот Путин с вдовами убийц, например, встречается, где еще такое видно. И в клубе, где прошла эта голая вечеринка, вы не поверите, снова о ней, ну, новости прям дают о себе знать. Оказалось, что у этого клуба есть хозяин. Клуб «Мастурбатор», у него есть хозяин Михаил Данилов. И этот Данилов решил откупиться. Ну, не от армии, а от того, чтобы не закрыли клуб. Клуб-то, как вы помните, опечатали, я вам уже рассказывал. И он пришел, значит, встретился с каким-то храмом знамения иконы Божией Матери. Ну, с настоятелем храма иконы знамения. Я вот это все не проговорю даже. Михаил Гуляев. У них одни Михаилы, я, простите, путаюсь. Тот Михаил Данилов, а этот Михаил Гуляев. Хотя мне кажется, что если ты владелец ночных клубов, у тебя должна быть фамилия Гуляев, правильно? Ну, Гуляев Вася, Гульба у нас тут, понимаешь, Гуляем. Вот вы поменяетесь фамилиями, вы зря неправильно сделали. Вот Данилов, это наоборот, подходит больше фамилия вот этому настоятелю Московского храма знамения иконы Божией Матери. А Гуляев, имена-то у вас одинаковые, вы можете меняться, не меняться, никто не заметит. А вот Гуляев, это нужно владельцу ночных клубов фамилия, я считаю. Гуляев. Вы поменяетесь. Вы не тем там менялись, вы меняетесь фамилиями. В общем, Михаил Данилов, который владелец этого мастурбатора, пришел к настоятелю храма Михаилу пока еще Гуляеву и решил подарить ему подарок. Совершенно серьезный подарок. В знак дружбы и компенсации за все, что тогда. Он подчеркнул, что сам исповедуется именно в этом храме, что настоятель храма освящал его загородный дом, из чего мы узнали, что у этого Данилова Гуляева есть загородный дом. Но это ладно. Главное следующее. Он решил подарить этому самому храму фрагменты мощей Николая Чудотворца. Фрагменты мощей Николая Чудотворца. Хочу сказать, говорит, что деньги в том числе были получены, заявил этот Гуляев Данилов. У нас несколько клубов, в том числе «Мастурбатор», такой известный последними событиями. Но мы говорим, что мы против мракобесия, дьявольщины, мы поддерживаем церковь всячески. И вот этот владелец клуба, вы только не сбивайтесь с тем, владелец клуба – это важная персона в данной ситуации. Он, значит, сказал, что он в ноябре купил эти мощи святого Николая Чудотворца в Ватикане. В Ватикане. Видимо, в магазине мощи. Вы говорите, в Ватикане были? Я был в Ватикане. Вы были в Ватикане? Я несколько раз был в Ватикане. Вы заходишь в сувенирная лавка, понимаю, где там мощи продаются в Ватикане? Туда как бы зайти, если ты не кардинал, не особо получается. Магазина мощи там вроде нет. Или он из-под полы купил у швейцарского гвардейца. Подошел и говорит, мощи есть? Вам кого? Николая Чудотворца. Но это будет дорого. За ценой не постоим, нам клуб надо спасать. Я представляю себе эту сцену, как он покупал мощи Николая Чудотворца. Что интересно, кстати, мои дотошные друзья уже провели расследование. Говорят, что мощи Николая Чудотворца хранятся совершенно не в Ватикане, а в Венеции и еще в каком-то итальянском городе, вот забыл каком, но к Ватикану не имеет никакого отношения. Поэтому кто там из-под полы торгует мощами, но заметьте, снова мертвечина, да? Что такое мощи? Это остатки, куски тела. То есть чувак, значит, купил в Ватикане куски тела мертвого, привез их в Российскую Федерацию. А их можно ввозить вообще в Российскую Федерацию в кармане, куски мертвого тела? Или будет следственный эксперимент потом, где он его убил, замочил этого Николая Чудотворца? Нет, тут даже не пошутишь, потому что уровень абсурда того, что происходит, конечно, превыше всего. Абсурд превыше всего.
Ну, пробежимся по остальным новостям, как говорится, по странам и с контингентом. Соединенные Штаты Америки объявили награду в $10 миллионов за данные о механизмах финансирования Хамаса. Об этом сообщила пресс-служба Государственного департамента США. В США рассчитывают получить информацию о 5 финансовых посредниках, которые управляют компаниями в инвестиционном портфеле Хамаса. 3 из них находятся в Турции, 1 в Судане, еще 1 в Иране. Ну, вот понимаете, чем меня это новость заинтересовало? Итак, значит, награду в 10 миллионов за данные о механизмах финансирования Хамаса. А если мы дадим вам данные о механизмах финансирования Российской Федерации? Ведь ваш президент Джо Байден сказал, что Путин и Хамас одно и то же. Если мы дадим вам информацию о механизмах финансирования Путина, вы нам тоже 10 миллионов дайте, ладно? Ну, потому что как? Это одно и то же. Это одно и то же. Президент сказал. Так вот, официально сообщаю, что президент Российской Федерации финансируется через то, что у него по-прежнему покупают нефть, газ, Евросоюз покупает, что у него по-прежнему покупают топливо для атомных станций, по-прежнему, в том числе Евросоюз, что сотрудничают с Роскосмосом и за деньги отправляют их ракетами каких-то людей и грузы в космос. Сообщаю, вот так финансируется Путин. 10 миллионов долларов куда перевести? Ну, вы свяжитесь, я вам скажу, на банку кинете, свечек наделаем для Путина окопных, будем их засовывать в Путина. На 10 миллионов мы же сможем разгуляться, правильно? Так что нам и на Путина этих свечек хватит. Ну, по-моему, логично. Ну ладно, пока нам не дали 10 миллионов евро, нам дали все-таки 109 миллиардов. 109 миллиардов нам дали. Это та сумма, которую нам, в принципе, оказали помощь на 109 миллиардов. Это в общей сложности посчитало, значит, одно какое-то агентство. Честно, я не смог найти первоисточник, но какое-то агентство Институт Киль. Институт Киль, вот, короче, немецкое какое-то агентство, Институт Киль, сообщает, посчитало интересную статистику. Оно взяло и посчитало, какая, значит, из стран мира, но там, правда, учтены не все страны мира, учтен Евросоюз, Великобритания и Соединенные Штаты. То есть там не учтены Япония, Австралия и так далее. Так вот, какая из стран мира сколько нам выделила помощи в процентах от собственного ВВП? То есть не в абсолютном исчислении, в которых мы понимаем, что США выделили больше всех, а Германия, по-моему, вторая. А сколько именно в процентах от ВВП? То есть для кого было тяжелее всего оказать эту помощь? И вы знаете, Соединенные Штаты Америки оказались на последнем месте. Последнем. 0,33%. 0,33% ВВП. Последнее место. Последнее. На первом месте Литва. 1,82. На втором Эстония. Дальше идут Норвегия, Дания, Латвия, Словакия, Польша, Голландия, Финляндия, Чехия. Это в процент. И Болгария. Это те, кто потратил больше 1% от ВВП, больше 1% на помощь Украине. Напомню, Литва, Эстония, Норвегия. Это первая тройка. США последнее место. Великобритания 4-е с конца. Обидно, кстати. Обидно. Еще, кстати, пару слов я обязан сказать. Что-то у меня сегодня, кстати, все время кстати и не кстати встречается. Ну, простите. Не выспался из-за россиян. Это к россиянам претензия. Теперь все время могу переводить стрелки. Но не все россияне одинаково вредны. Вот Алексей Венедиктов, которого я не раз критиковал, высказал 2 мудрые мысли за последнее время, что приятно слышать от Венедиктова. Во-первых, он таки, в отличие от меня, нашел тот размер территории. Помните, я вам говорил, что за год россияне смогли захватить у нас 500 квадратных километров украинской территории. Но, я говорил, я не смог найти данные, сколько мы освободили за год территории, а Алексей Венедиктов смог. И когда он вычел одно из другого, то получилось, что за год Российская Федерация, за 2023 год, сумела захватить, дополнительно к тому, что имелось у нее, все-таки они в плюсе, как бы не в минусе, 0,01%. 0,01% территории Украины. 0,01%. Таким образом, если они хотят захватить 100%, я вам говорил, что им нужно 2000 лет. Помните, я ошибался. Никакие не 2000 лет, а 10 тысяч лет нужно россиянам, чтобы захватить всю территорию Украины. Да, на самом деле 18% они уже захватили, поэтому, конечно, не 10 тысяч. Гораздо быстрее они нас захватят. Всего лишь 8200 лет понадобится россиянам, чтобы захватить всю территорию Украины. 8200. Запишите, отметьте, и через 8200 лет, если что-то будет не так, вы с меня спросите.
Вы сейчас подпишитесь на канал Штельман, кстати, подпишитесь. Я вам объясню сейчас зачем. Ну, подпишитесь, поставьте лайк, я объясню зачем. Чтобы через 8200 лет, а это будет 10224 год, в 10224 году проверить, прав Штельман или не прав. А то как, вдруг вы забудете, а так вам подписка YouTube напомнит, что пора проверять, что там, как там у россиян получилось. Значит, кроме того беспокойства про то, что Орбан вдруг неожиданно станет у нас председателем Евросовета, который я предложил избегать и не пугаться раньше времени, и потом меня поддержал сам Шарль Мишель, что нечего тут раньше времени панику разводить, все будет нормально, пучком, всех переизберем, кого надо. Снимаю с вас второе расстройство по поводу того, что Шольц, наш лучший друг, собирается, по данным ваших опросов, кстати, по данным опросов канала Штельман, Шольц лучший друг Украины на Западе. И вот Шольц вроде как собрался, возможно, в отставку с поста канцлера, по крайней мере, поговаривают об этом. Значит, выяснились хорошие новости. Оказалось, что 2/3 немцев, 64%, хотели бы, чтобы Шольц действительно ушел со своего поста, а вместо него стал нынешний министр обороны Борис Писториус. А Борис Писториус, поверьте, в этом рейтинге, я думаю, окажется в рейтинге друзей Украины, просто займет аккуратненько, прям впишется вместо Шольца и займет его. Вот. Причем смену Шольца на Писториуса поддерживают как сторонники его партии, так и сторонники оппозиции тоже. Ну что делать? Шольц нам друг, но если вдруг он уйдет, то будет Писториус, он тоже нам друг. Это, собственно, и были мои успокоительные в данной ситуации слова. Про Рамзана Кадырова тут уже все уже поерничали, пошутили, что он там вот такая-сякой. Он даже предложил снять санкции со своей семьи, со своих детей. Хочет, чтобы сняли санкции с его детей в обмен на 20 украинских военнопленных. Потом он стал дезавуировать это заявление, что, дескать, это я шутил, это я там троллил и так далее. Но мы же все запомнили. Мы запомнили, что Рамзан Кадыров это сказал. И сказал он это, конечно, совершенно серьезно, без всяких шуток. И предложение было совершенно серьезным. Но упрекать в этом предложении мы должны не Рамзана Кадырова. Значит, Рамзан Кадыров официально выдвинул такое предложение по обмену, если кто еще не знает, официально выдвинул предложение по обмену 20 военнопленных и выдвинул не куда-нибудь, не только в телевизоре. Он прям передал список фамилий военнопленных бывшему инспектору ООН по наблюдению за ликвидацией иракского оружия массового поражения Скотту Риттеру. То есть Скотту Риттеру Рамзан Кадыров отдал список военнопленных, которые у него, которые это его личные военнопленные. И предложил их обменять на снятие санкций с него лично. Вот вопрос. А кто несет ответственность за наших военнопленных после того, как они попали в плен? В плен они попали? Да. Это все признают? Да. Вот Скотт Риттер даже имеет их список. Вы знаете, что за их судьбу несет ответственность правительство Российской Федерации. За их судьбу несет ответственность Владимир Путин, Мишустин. И вы знаете, что тот факт, что судьбой этих пленных распоряжается и предлагает распорядиться глава субъекта федерации, делает международными преступниками руководство Российской Федерации. Это они отвечают за этих пленных. И то, что они каким-то неизвестным нам способом, мы-то знаем каким, давайте же с юридической точки зрения посмотрим, каким-то способом передали этих пленных Кадырову, мы понимаем, что он их сам и захватывал, и просто не вернул в общую, как говорится, в общую тюрьму. Но это лишний факт. Нам в копилку под названием нет никакого государства Российской Федерации, с которым мы могли бы о чем-то вести переговоры. Нам что, с каждым субъектом Федерации отдельно их вести? Это мы можем, давайте. Только тогда у нас и отношения будут с каждым отдельным субъектом Федерации. Нам ваша Московия не нужна. Мы с Белгородом как-то лучше договоримся без Московии, мне кажется. Правда? С Белгородом-то оно попроще будет. Тем более белгородцам-то скидочка вышла. Филипп Киркоров сегодня объявил, что все свои деньги, все свои гонорары от вот этого телевизионного спектакля новогоднего, из которого его вырезали, он перечисляет жителям Белгорода на спасение от украинских ракет. Так мы с Белгородом договоримся как-то. Что нам Кадыров или что нам Путин? Установим.
мир, дипломатические связи и так далее. Но факт остается фактом. Это военное преступление со стороны именно государства Российской Федерации, а не какого-то отдельного Рамзана Кадырова. Он не является отдельным субъектом международного права, а российское государство является. Хорошие новости пришли из Рейтерса. Тут осталась парочка буквально новостюшечек малюсеньких совсем. И обе, кстати, хорошие. Надо же заканчивать понедельник, день тяжелый. Понедельник, 8 января. Тяжелый день буду заканчивать двумя хорошими новостюшечками. Первое. Агентство Reuters, серьезный источник, сообщает, что российских производителей металлов накрыла волна пожаров. В последние месяцы российских производителей металлов накрыла волна пожаров. В частности, одним из последних в череде происшествий стал пожар на пока не запущенном заводе «Удакан» в Забайкалье, который должен стать крупнейшим в России и в мире производителем меди. В последние месяцы российские производители металлов пострадали от целой волны пожаров, в том числе на алюминиевом заводе и цинковом руднике. При этом подчеркивается, что такие пожары в условиях санкций создают проблемы для России в поисках горно-обогатительного оборудования, необходимого для замены поврежденной техники. Горят не только действующие предприятия, но и те, которые находятся в проекте. Значит, 30 декабря пожар в Удакане. Во время строительных работ загорелся будущий цех экстракции, то есть извлечения. Компания «Удаканская медь» отказалась комментировать, приведет ли повреждение к задержке начала производства катодной меди на заводе. Да. Удакан – крупнейшее в России неразработанное медное месторождение, которое уже находится под санкциями Соединенных Штатов Америки. Вот так интересно, да, пожары. Пожары, оказывается, согласно Reuters, не нам, наносят большой ущерб металлургической промышленности России, потому что им нечем восстанавливать оборудование. А что вдруг выросло число пожаров? Как-то засушливый декабрь выдался в Забайкалье. Вот ровно так мы узнаем о деятельности наших спецслужбистов, потому что когда вдруг Reuters сообщает, что выросло число пожаров, а засушливым летом и не пахнет, мы можем догадываться, что все-таки наши бьют. И бьют в больную точку для России. Важную больную точку. Ну, и последняя новость, если вы еще не знаете, о китайцах. Вот вчера только, кстати, на стриме вы сказали мне, кто-то задавал вопрос, а давайте будем союзниками лучше с китайцами. Они и в военной точке зрения нас защитят, и от коррупции нас спасут, потому что они всех коррупционеров расстреляют. Ну вот для таких любителей Китая, для таких синефилов, значит, я должен зачитать новость, пришедшую к нам про Китай. Новость, пришедшую к нам из агентства Bloomberg. Значит, американская разведка связала масштабную чистку в китайской армии с коррупцией в ее рядах, которая разрослась настолько, что поднялся вопрос вообще о способности Китая вести войну, сообщает Bloomberg. Значит, председатель Си провел чистку после того, как выяснилось, что коррупция подорвала усилия по модернизации вооруженных сил и подняла вопрос о способности Китая вести войну. Осенью 2022 года китайский лидер поставил стратегическую задачу превратить вооруженные силы страны в армию мирового класса к 2027 году, к столетию Народно-освободительной армии Китая. Тогда же ЦРУ заявляли, что Си Цзиньпинь поручил военным к 2027 году подготовиться к установлению военного контроля над Тайванем. Ну, дальше вы все эти разговоры про Тайвань знаете. Значит, по словам собеседников Блумберга, коррупция в ракетных войсках Китая и во всем ВПК настолько обширна, что в США усомнились в возможностях Си Цзиньпиня предпринять военные действия в ближайшие годы. Никому нам не напоминает Вторую армию мира. Ну, сейчас же китайская Вторая армия мира, после того, как та Вторая армия мира перестала быть Второй армией мира, то теперь китайская армия Вторая армия мира, правильно я так понимаю? Вот со вторыми армиями мира что-то не так. Ребят, ни в коем случае не создавайте Вторую армию мира, создавайте сразу первую, как Украина. Среди последствий взяточничества американская разведка называет ракеты, заправленные водой вместо топлива, и ракетные шахты на западе Китая с крышками, которые не функционируют. На коррупцию за последние 6 месяцев попались более 10 высокопоставленных чиновников Министерства обороны. Представитель Пентагона полковник Майнерс, да,
сообщил, что в ежегодном докладе Минобороны США по Китаю обсуждаются усилия Си по усилению и ускорению антикоррупционных расследований Народно-освободительной армии Китая. Вот такие вот истории. Ракеты, заправленные водой. Водой. И мне, однако, вспоминается динамит из древесины вырезанный, с которым сталкивались наши на фронте, тоже было дело. В общем, одна вторая армия мира перенимает опыт другой второй армии мира. Возможно, они собираются также маршировать по улицам Тайбэя, столицы Тайваня, если кто не знает, как россияне собирались маршировать по улицам столицы Киева. Но Киев жив, Украина жива, несмотря на обстрелы, несмотря на скромные рождественские подарки россиян. И мы официально заявляем, мы отказываемся быть с вами одним народом, дорогие россияне. Всем пока. Это был Шатерман за сегодня.